Очень здорово путешествовать по этим местам и вот вспоминать, осознавать, как много библейских событий здесь произошло. В этих местах жили великие Божьи пророки. Наверное, они ходили по этим же тропам, поднимались на те же холмы. Да, здесь многое изменилось, даже география поменялась, но это те же места. 2000 лет назад Сепфорис или Сафурия был центром Галилеи. Это была столица Ирода Антипы. А вокруг Назарет, Гавхерев, Канна Галилейская. По этим местам при своей земной жизни ходил мой Господь. Он проповедовал здесь, совершал здесь чудеса. Поймите, я ни в коем случае не хочу сказать, что в этих местах какая-то особая духовность, то есть какая-то особая сила присутствует в этих местах. Нет. Просто хорошо, бывая в этих местах, еще раз задуматься о том, как это было, как жили тогда люди, как они искали Бога или не искали. И что Он делал здесь, что делал здесь Бог. Ведь это избранная им земля. Мы называем ее землей обетованной, потому что Бог пообещал эту землю своему народу. Он выбрал эту землю, сделал ее уникальной для своего плана. И вот мы ходим по этим тропинкам, как-то необыкновенно даже об этом думать иногда. Куда дальше идти? Мы находимся на развилке, и дальше меток нет ни в каком направлении. Итак, мы дошли до места, где дорожных меток дальше не было. И в этом месте сходилось несколько путей. Мы прошли в одну сторону и не нашли отметок. Прошли в другую сторону и тоже не нашли маршрута. И на самом деле, если бы не карта, то мы бы столкнулись с действительно серьезной опасностью сбиться с пути. Карта показывает нам, что нам нужно двигаться дальше на восток, вдоль дороги. Руководствуясь картой, мы прошли вперед по тропинке еще метров, наверное, 500, прежде чем нашли следующую метку. Перед походом я изучал карты, и мне казалось, что этот лес будет густой, большой, как лес Кириат-Ата. Я надеялся увидеть там больше высоких деревьев, сосен, кипарисов. Но мы шли уже несколько километров, а ничего подобного не было. До сих пор это была почти полностью Дубрава из небольших таворских дубов. Но вот уже совсем скоро, метров 300 впереди, мы видим сосны. Я уже стал опасаться, что мы не найдем просто подходящего места для ночлега. И вот впереди появились эти долгожданные очертания. Над выцветшей зеленью кустарников мы увидели насыщенную зелень хвойных деревьев. Ну вот мы и дошли. Я думал, что это сосны, а оказалось кипарисы.
Да. Немногим позже обеда, но поскольку сейчас ноябрь, то в часов 5 уже будет темно. И до этого времени нам нужно найти подходящее место, чтобы провести там ночь. В лесу Сулялим действительно есть только маленький участок с хвойными деревьями, но там есть и кипарисовые рощи, и есть и сосны. Весьма неожиданный поворот. Все. Бросим здесь рюкзаки и осмотримся вокруг. Может быть, найдем подходящее место. Здесь у кого-то уже был лагерь. А вид какой! А какой вид! Потрясающий вид, просто. Что ж, мы провели легкую такую разведку местности и обнаружили, что совсем рядом с нами находится такой живописнейший кипарисовый лесок. Тут все поросло травой, такой молодой, еще короткой, но в то время как все вокруг еще сухое и желтое, этот лес зеленый. Удивительно. Может быть, это связано с тем, что здесь больше сходит роса. Мы поднялись достаточно высоко. Прекраснейшее место. Оно сразу нас привлекло своей свежестью, своей зеленью. И мы решили остановиться именно там, а не искать место в сосновых рощах. Благо, что с дровами тут все в порядке. На этот раз, кроме детской раскладушки, мы еще взяли 2 взрослых. Посмотрим, насколько они подходят для того, чтобы спать на природе. Во всяком случае, они должны дать теплоизоляцию, чтобы мы ночью не замерзли. И думаю, на них будет спать мягче все-таки, чем на земле. Сейчас посмотрим.
быть опоры специальные крученые. Их несколько сложнее закреплять. Суть в том, что вот эта опора должна быть вот так перекручена и вставлена сюда. Это не так просто сделать, вставить ее. Но, как оказалось, возможно. И это должно придать конструкции большую жесткость. Вот как-то так. Ну вот, я заканчиваю сборку второй раскладушки. Сборка первой заняла у меня где-то 7 минут. Ну, если приноровиться, то можно сделать это несколько быстрее, я думаю, сэкономить еще пару минут. Но в целом это требует некоторой физической силы, именно чтобы вставить вот эти несущие опоры, ножки. Это не совсем удобно. Если не сказать, совсем неудобно. И тем не менее возможно. Замечательное место для гамака. Не разводил костер из кипарисового дерева и не знал, что это хуже, чем разводить костер из сосны. Кипарис горит очень медленно, и это, в общем-то, хорошо. Но уже при небольшом огне он имеет плохую привычку стрелять углями. Не постреливать, а именно стрелять во все стороны. Да и тепла кипарис дает маловато. Кстати, мы остановились в заповеднике. Этого вообще-то делать нельзя. По закону в этом месте нельзя не ставить палатку, ни тем более разводить огонь. В общем-то, мы пошли на риск получить большой штраф. Эх, друзья, ходите в походы. Как хорошо быть в этом естестве, которое создал Бог, а не в том естестве, которое создал человек. Кто-то скажет, что это все дикое, чуждое, но это по большей части из-за того, что мы очень изнежились, разучились жить без наших приспособлений. И, в общем-то, это не совсем плохо. Бог дал человеку разум, дал руки, чтобы человек мог менять окружающий мир, чтобы человек мог изобретать, улучшать свою жизнь. Это хорошо. Но, к сожалению, мы совсем разучились смотреть на то, что создал Господь, на эту природу, видеть красоту в деревьях, цветах, в траве. Надо учиться этому снова.
А в это время мама с Сашей готовят рыбку. Саша помогает маме молоть соль. Да. Да? Вот так, на рыбку. Так он делает рыбку. Вот так делает. Она вкусная будет, вкусная. Мы ее вместе скушаем. На рыбку. Старайся, чтобы попадала. Чтобы попадала, вот. Чтобы попадала соль на рыбку. А ты вот здесь. Саша сделала, мама еще немножко сделала. Еще чуть-чуть. Давай закрой. Вот так вот. Подожди. Вот так. Вот так. Вот так. О. Ага. А вот здесь хвостик. Сколько звуков вокруг, даже ночью не смолкнут машины, и глядит удивленно на шумную землю луна. По дорогам шуршат в быстром беге колесные шины. Где же ты, тишина? Мы куда-то спешим, мы о чем-то заботимся вечно. Наша жизнь суеты, пустого движения полна. Смотрит вниз с высоты, ночью темной далекий путь млечный. У него тишина. Тишина. Я все время тружусь, сколько сделать и выполнить надо. Я все время с людьми и так редко бываю одна. Но душе моей больно, и шум ей смертельнее яда. Ей мила тишина. Тишина. Только поздно в ночи, утомясь от дневной канители, я сажусь наконец. Мне не нужно глубокого сна, мне не нужно удобной и теплой и мягкой постели. Мне нужна тишина. Тишина. И душа отдохнет, словно лань у воды в полдень знойный, и в молитве пред Богом забудет о шуме она, и сама замолчит, чтобы слышать, как с неба спокойно говорит тишина.